Мы весной поднимаемся в полный рост, головами касаясь горячих звезд, и сражаемся снова с кромешной тьмой, чтобы птицы вернулись сквозь нас домой, чтобы солнце вставало в заветный час, чтоб вращалась, потомки, земля для вас, чтоб траву обдували ветров винты, чтоб из наших шинелей росли цветы. Мы теперь земляника на тех холмах, мы косые дожди и ручьи во рвах, наших писем обрывки, как те скворцы, мы медовые травы в следах пыльцы. Нас в болотах небес не один миллион, и в кармане у каждого медальон. Это зерна весны, это горе край, 45-й настырный пасхальный май. Вася, Паша, Сережа, Егор, Рашид, среднерусской равнины пейзаж расшит, нами в землю упавшими на бегу, в небеса мы завернуты, как в фольгу. Только вот что, не плачьте теперь о нас, это мы поминаем вас в горький час, это вам разбираться, где мир, где меч, это вам теперь память о нас беречь. Нам стоят обелиски, огни горят, пусть же каменных гладят ветра солдат, но важнее, ребята, на этот раз, чтобы не было стыдно и нам за вас. Вам труднее, потомки, в засаде дней, наша битва с врагами была честней, мы закрасили кровью колосья ржи, а на вас проливаются реки лжи. Мы умели в атаке и песни петь, вас как рыбу теперь заманили в сеть, и у нас на троих был один кисет, вам же умники в спины смеются вслед. Нам в советской шинели являлся Бог, наши братские кладбища как упрек, вас почти что отрезали от корней, вам трудней, наши правнуки, вам трудней. Мы носили за пазухой красный флаг, был у нас Талалихин, Чуйков, Ковпак и таких миллион еще сыновей. Вам труднее, прекрасные, вам трудней. Произносим молитву мы нараспев, пусть приедет последний из нас в Оржев, чтоб вспорхнули с полей журавли трубя, чтоб столетний увидел он сам себя молодым, неженатым, глядящим вверх, в 43-м оставшимся здесь навек, чем-то красным закрашенный, как снегирь, написавший невесте письмо в Сибирь. Не кричите про родину, любовь, 45-й когда-нибудь будет вновь, с головы своей снимет планета шлем. Вот и все. Дальше сами. Спасибо всем.